Еще раз говорю, что oh. нужно их засветить все. Так, так, все. Весь А показывай. Сон... Это совхоз, а то как Это в годы и в интернет. То есть, это что не софт. А эту значит первый. <клево> значит, если это общее мнение, да. то сейчас прогулку. Вот давайте, давайте побольше, просто чтобы не было потом, что мы сейчас договоримся. Давайте еще штаны снимайте, например. Этот да? автобус а, засветит. Да? Это автобус, который сделал этот а, который... да? фото вставило... Именно первый Нет, автобус не сделал войн. Там, <звучит> там, там, там Там все били, не только Луценко, а всех подряд. Причем так Луценко? Звучай, но звучай. Всех били. Вели переговоры только что в РВД с, э, с представителями милиции, с заместителем Сахарченко и договорились о том, что если командиры снимают маски и показывают удостоверение, это то, зачем мы их остановили. Есть другое мнение, да, то есть э, люди готовы стоять до утра и не выпускать их, держать их здесь. Они, они, не, они не уйдут по одному, у них в автобусах боекомплекты, поэтому они будут их охранять и стоять вокруг. Уйти могут они только вместе, поэтому есть другое предложение, это заставить их всех снять маски, всех. Если, если они <связывается> если они это делают, все согласны на то, чтобы они уехали. Да! Ребята, можно коридор? Куда? Куда? А, что? Да? Тут? Да?

kia ora koutou Давай, знімай! Молодець! снімай! Шановні, знімайте, що! Тихо, тихо, тіхо! Якщо ви не вони хочуть, вас і одняли. Прийшли останні берхотівці, зараз народні депутати просить всіх розходитись, говорять, що вони завтра збираються йти до Захарченка. І виясняти, хто дав наказ бити людей, хто дав наказ бити Луценка, хто дав наказ взагалі приганяти Бер. Окрім того, зараз народні депутати вирішили складати заяву до Генпрокуратури з приводу побиття людей з приводу з точки зору народних депутатів неправомірної діяльності сьогодні міліції перед в Святошинському районі, перед Святошинським Роведе і біля Святошинського районного суда.